И о погоде. В Киеве выпал снег, минус 4 градуса. В понедельник, согласно прогнозам синоптиков, ожидается минус 12, минус 14. Чего это Шительман начинает выпуск «Шительман за сегодня» с погоды, вместо того, чтобы ей заканчивать? Ну, потому что это оказался важный фактор в войне. У меня большие подозрения, что россияне все-таки еще успеют на этой неделе нанести еще один удар, потому что явно они пытаются успеть, пока у нас холодно. Я думаю, что и по всей Украине, естественно, погода похожа. Я просто сказал киевскую, потому что могу наблюдать ее за окном, и ни один иностранный эксперт не убедит меня, что у нас на улице расцвели сегодня каштаны. Нет, на улице снег. Я вам точно говорю, своими глазами видел. Так что будем опасаться новых российских атак. Если вы думаете, что я сдал только что стратегическую информацию россиянам о том, что у нас холод, к сожалению, по-моему, у них есть еще люди, которые умеют пользоваться Гуглом. Хотя пусть, может, они в Яндекс заглянут, может, там же другая погода, там же врут все время. Ну, а теперь посерьезнее. Начну с писем зрителей в отклик на вчерашние события в стране и на то, что я вчера сказал. Начну с письма Павла из Харькова. Павел из Харькова. Харьков сейчас город, который больше всего под обстрелами. Во время каждого из обстрелов тут тяжелее всего приходится харьковчанам, потому что до них легко добивают ракеты С-300, которые стреляют абсолютно беспорядочно. Вот так и вчера. Вчера попали в школу, сегодня ночью. Ну, я так понимаю, там не было учеников, то есть это все ночью. Половину школы снесли ракетой С-300. Снова вчера есть погибшие в Харькове во время обстрела, есть также погибшие за последние сутки в Запорожье и Херсоне. Но Харькову тяжелее всего. И вот Павел, наш постоянный зритель, обратил мое внимание на призыв Харьковского центра крови о том, что нужны в Харькове доноры. С таким призывом Харьковский центр крови обратился вчера к жителям Харькова. Говорится, в частности, в их обращении, я сам проверил просто у них обращение, что нужна 1 и 4 группа крови. Сдавать могут только либо граждане Украины, либо лица с постоянным видом на жительство, со временным, то есть нельзя. Можно предъявить также ДИЮ. Где искать? Ну, написано, что есть справочный телефон, если вдруг вам надо, 095 5704 766. Но я думаю, что вы легко найдете в интернете и сами, в отличие от россиян, вы, естественно, от российских, я имею в виду военных преступников, вы легко обращаетесь с Гуглом. Вот такая история в Харькове. Нужна там кровь, потому что там много пострадавших, очень много раненых, потерявших много крови от российских атак. Вот спорит со мной Александр в своем письме, говорит, не согласен с вашим утверждением, что вражда к украинскому народу со стороны у россиян только на поверхности, а не глубоко. Это на самом деле из одной из моих публичных дискуссий, не из наших выпусков. Он рассказывает тут историю о том, как плохо относятся к украинцам в России, насколько это глубоко сидит, что вот даже обычный сторож еще в 2006 году в Липецке сказал ему: Украина, когда вы перестанете нам палки в колеса ставить? То есть какой-то, говорит, простой работяга, а вот такое отношение к соседнему народу. Александр, так понятно, что чем проще народ, тем проще им манипулировать. Чем проще человек, чем менее он образован, тем лучше российская пропаганда запихнула ему антиукраинские тезисы в голову, само собой. Поэтому вы говорите, надо же, простой человек, а тоже. Нет, все равно наоборот. Чем проще человек, тем легче и в него вливают эти самые тезисы. Хотя со сложными людьми в России, сказать, тоже не сильно-то легче. Я вам в конце расскажу про театральных деятелей, что с ними происходит. Ну а вы напишите, кто знает, что по-вашему, те, кто в России находится, глубоко это или не глубоко. Вот вопрос в чем. Мы понимаем, что подавляющее большинство россиян настроено антиукраински. Но мне интересно, предположим, убили Путина наши там спецслужбы, и новый владелец России решил поменять тумблер и решил поменять эти настроения. Это будет просто или это сидит уже очень глубоко? Вопрос. Я не знаю ответа. Если вы как-то связаны с Россией, если у вас есть какие-то данные на эту тему, напишите, пожалуйста, в комментариях. У меня таких данных просто нет. Нина пишет в ответ на мое вчерашнее высказывание, что за границей не бросили Украину не только на государственном уровне, про это я и так знал, про это мы сегодня поговорим, как новый министр иностранных дел Польши. Какие вещи он предлагает сделать России, вы не представляете себе? Да, прямо вот, в смысле, не буду показывать неприличных жестов, не хочу.
Сами понимаете, кто будет ругаться. Но, значит, Нина пишет следующее, что в Мюнхене, Нюрнберге и других городах Германии продолжают регулярно проходить митинги в поддержку Украины. И не только митинги. Это и различные мероприятия, информирование немецкого общества о ситуации в Украине, необходимости дальнейшей поддержки. Никто не уставал, никто не собирается прекращать работу. Украинцы Мюнхена и окрестности еще с 2014 года привлекают внимание граждан Германии, ну и немцев, к тому, что Россия оккупирует Украину. Украинская зарубежная диаспора не спит. Мы понимаем, что от нас тоже зависит, как быстро придет мир в Украину. Дает ссылку на странице в Фейсбуке Мюнхен Украин. Ну, я ее вам давать не буду, если найдете, захотите, найдете. Вот так вот диаспора рассказывает о своих делах. Тоже спасибо вам большое, Нина, что вы все это делаете. Михаил, добрый вечер. Значит, и с Новым годом. В прошлом году случились две прекрасные вещи, пишет одна из читательниц, в моей жизни. Я узнал о вашем существовании и о существовании Игоря Александровича Яковенко. Так что это был хороший год, если подытожить. Спасибо вам за поддержку, за то, что последние несколько месяцев проводила утро под ваши стримы. Это придает силы, желание бороться. И так вот девушка пишет, что узнала про меня и про Яковенко. Поэтому меня это вдохновило на то, чтобы пересказать вам кусочек разговора из моего разговора с Яковенко. Не все же вы, я знаю, что это далеко не все, вы смотрите интервью моего Яковенко. Я там задал вопрос. То есть, как я вам признавался в новогоднюю ночь, я вопросы задавать не умею, но я там задал вопрос. Точнее, обратился с нашей общей болью к Игорю Яковенко, Игорю Александровичу. Я говорю, слушайте, вот то, что я вчера говорил. Вот нас бомбят россияне, уничтожают массово мирных людей, мирные города. А где российские оппозиционные политики, спросил я. Именно политики, не журналисты, не мнения высказывающие люди, а политические заявления. Где от них мы слышим осуждение этих бомбежек? Где? Где от них мы слышим, чтобы они, российские оппозиционные политики, попросили Запад поддержать Украину, передать нам новые виды оружия? Где такое слышно? Где, как я вам вчера говорил, помните, что где эти российские оппозиционные политики, которые говорят, мы обязательно выдадим вам летчиков после войны, чтобы вы их судили? Кстати, апропо, да, большинство голосов во вчерашнем опросе все-таки было отдано за вариант сначала судить, потом летчиков, а не сначала потом судить. Но интересно, одна из читательниц и зрительница написала мне объяснение в пользу второй версии, почему летчиков русских надо будет сначала потом рассудить. Она говорит, иначе отмажутся, иначе наймут дорогих адвокатов, иначе Россия поменяет международное законодательство под них, чтобы их спасти. Поэтому давайте сначала потом будем судить. Но это уже такое. Так вот, с Игорем Александровичем Яковенко задал я этот вопрос, говорю, почему так с русскими оппозиционными политиками? А он мне прямо раскрыл глаза на русскую оппозицию, называется. Он говорит, а где вы видели российских оппозиционных политиков? Еще раз, политиков, вы поймите, дорогие зрители канала Штерман. Когда я говорю политики, это не, условно говоря, Майкл Наки. Да? Это Майкл Наки, он журналист. Или Игорь Яковенко, журналист. Журналистов я оппозиционных вижу. А где действительно политики? То есть, чем отличается политик от журналиста? Политик делает политическое заявление. Говорит, мы от имени там, российской оппозиции или хотя бы от нашей там, оппозиционной партии, созданной там, за границей, в Вильнюсе, в Лондоне, в Рио-де-Жанейро, заявляем, что требуем предоставить оружие, заявляем, что выдадим, хотя бы простое заявление, заявляем, что вернем, как только придем к власти, вернем все оккупированные территории немедленно Украине с извинениями, выплатим $3 триллиона и так далее. Вот Игорь Александрович Яковенко говорит, а где вы видели политиков? Все, кто раньше позиционировался как политики, говорит, ну, мы сейчас не берем тех, кто в тюрьме, они в тюрьме. Я имею в виду тех, кто на Западе, на свободе. Все, говорит, стали комментаторами политическими. Комментаторами, комментируют. Публицистами, писателями, журналистами. И я подумал, да, черт возьми, это правда. Поэтому мне тоже задавали вопрос в письмах вы, как я отношусь к идее Марка Фейгина провести альтернативные выборы президента России. Ну, или кого там, я не знаю, кого проводят они выборы, 17 марта провести за рубежом, я так понимаю, альтернативные выборы российского руководства, то есть российской оппозиции. Ну, конечно, я позитивно отношусь. Я же сказал, я не собираюсь в это вмешиваться, потому что это не мое все. Но, конечно, позитивно. Пусть хотя бы появится какая-то политическая сила у русской оппозиции, с которой можно будет
от которой можно будет требовать таких заявлений, в конце концов. А мы хотя бы посмотрим, есть вообще какая-то Россия будущего или никакой нет, и не надо даже о них думать, и с ними вообще разговаривать не о чем. Потому что мы услышим их заявления, вот этих новых лидеров, и мы поймем, что хотят-то. Что хотят-то? Потому что что те хотят в Кремле, мы не знаем. А что хотят другие? Или вообще есть ли они? Или, может быть, мы зря о них рассуждаем. Тоже дойдем мы до кандидатов в президенты в сегодняшнем выпуске. А пока про смерть Дмитрия Анатольевича Медведева. Конечно, то, что убили вчера Дмитрия Анатольевича Медведева, это такая радостная достаточно новость, я считаю. Ликвидировать Дмитрия Анатольевича надо было давно. Он давно этого заслуживал своими делами. Ну ладно, не совсем его. Убили копию, как сказать, в параллельном мире Дмитрия Анатольевича Медведева. Не настоящего Дмитрия Анатольевича Медведева, а такого же, но по отношению к Израилю. Рассказываю. Значит, в Бейруте, в Ливане, в южном пригороде Бейрута, который называется Дахия, вчера вечером был уничтожен Салах аль-Арури. Салах аль-Арури – это заместитель главы Политбюро Хамаса. Глава Политбюро Исмаил Хания, а его заместитель Салах аль-Арури. И вот вчера, предположительно, израильские спецслужбы, естественно, уничтожили какими-то беспилотниками и еще какими-то взрывами, никто не знает точных обстоятельств, уничтожили этого самого Салаха аль-Арури. Штаб-квартира Хамаса располагалась в многоэтажном доме, расположенном, вот в этом городе Дахия. И, согласно сообщениям ливанских СМИ, она была атакована ракетами, выпущенными с беспилотников, ракетами, выпущенными с беспилотников, и одновременно был атакован автомобиль рядом со зданием, где и был убит этот Салах аль-Арури. Вот я и подумал, прямая аналогия с Дмитрием Анатольевичем Медведевым. Почему? Заместитель председателя Политбюро, второй человек в стране. Но это в точности Дмитрий Анатольевич Медведев в российском случае. Причем даже Салах – это Дмитрий, Аль – это Анатольевич, Арури – Медведев. Вы же знаете, что так примерно переводится Салах аль-Арури, Дмитрий Анатольевич Медведев. Дмитрий Анатольевич Медведев. Я думаю, что, кстати, да, ему было 57 лет, Дмитрию Анатольевичу Медведеву 58. Практически двойник, считайте. Дмитрий Анатольевич Медведев, Салах аль-Арури. И вот израильская армия его уничтожила прямо в логове. Хочется, конечно, ожидать, когда наша армия наши спецслужбы смогут вот так же прямо в логове уничтожать террористов российских. Вот интересно, сейчас, когда убили Салаха аль-Арури, я вообще не услышал от западных каких-то политиков никаких возражений, что как можно убивать Салаха аль-Арури, ведь он зампредседателя Политбюро. А если мы замочим Дмитрия Анатольевича Медведева, будут ли какие-то вопросы, интересно, к украинским спецслужбам в этот момент? Или тоже все скажут, нет, понятно, террорист, логично. Причем где нужно его? В Барвихе, правильно? Потому что Барвиха – это аналог этой Дахии. Дахи – это пригород Бейрута, где базируется Хамас. И Хизбалла, помню. А Барвиха – это пригород Москвы, где дислоцируются российские террористы, то есть лидеры российского терроризма Российской Федерации. Вот такая грустная судьба у Салаха аль-Арури Анатольевича Медведева. Прежде чем продолжить, конечно же, напомню, что есть и радостные события сегодня ночью. Сегодня ночью, наконец-то, на канале Штельман появился подписчик номер 324 тысячи. 324 тысячи. То есть 24 год совпадает теперь с цифрой у меня на нашей тельманометре. 24 год, 324 тысячи подписчиков. Ставлю для себя следующую цель. Очень хочу теперь приблизиться достаточно быстро к трети от золотой кнопки. Как вы можете посчитать, что такое треть от золотой кнопки? Это 333 тысячи, 333 подписчика и еще 1/3. Что такое еще 1/3? Когда у меня будет 333 тысячи подписчиков и 333 подписчика, и еще один так начнет подумывать над тем, чтобы подписаться, это будет называться у Штельмана 333 тысячи, 333 подписчика и 1/3 подписчика. Пожалуйста, подпишитесь внизу, ссылка в описании. Вообще просто подпишитесь, потому что пора мне уже иметь хотя бы треть золотой кнопки. Я тем более уже настолько к ней близок, мы вместе к этому близки. Остальные поставьте лайки. Как видите, чем больше вы ставите лайков, шучу, тут связи нет, но я всегда отвечаю на все ваши письма и иду навстречу вашим просьбам. Вот, например, эта просьба про «Сдайте кровь в Харькове». Когда мне Павел написал, я ж так скептически отнесся. Павел потом подтвердит, если что, в чате. А откуда вы знаете? А это точно или нет, что нужно? Откуда вы знаете, что нужно? А как я могу это проверить? Я ж не знаю. Он мне прислал все ссылки, все разъяснения, бумаги. Это уже было
совершенно серьезно. Нелли, еще быстро последнее письмо Нелли написала. Сижу в ванной комнате с кошкой уже больше часа и все смотрю, а вдруг Шательман включит свой успокоительный стрим. Но написала мне это Нелли вчера в 8 часов 10 минут утра. Нелли, в 8 часов 10 минут утра, не может практически, нет почти шансов, что начнется успокоительный стрим, только если я услышу, как сбивают ракеты. Потому что я сплю в 8 часов 10 минут утра. Понимаете, когда ночью, в 3 часа ночи я не сплю. Поэтому мне легко выйти в эфир. Естественно, если я узнаю, я выхожу в стрим из-под ракет. Но эти они прочувствовали, россияне, по-моему, да, что Шательман чуть что сразу в стрим из-под ракет. И они специально стали стрелять в то время ракетами. Вот они же беспилотники. Он смотрит, Шательман заснул. Заснул, давайте, можем шандарахать ракетами с самолетов. И кинжалы посылайте, пока он спит. Вот я уверен, чтобы я не вышел в эфир и вас не успокоил. Вот что мне теперь делать? Как мне за ними следить, за россиянами? Не знаю, простите, пожалуйста. Война продолжается. 680 сегодня уничтоженных россиян. 680. Кстати, цифра удивительным образом падает. Не знаю. Новогодние как-то бои. Интенсивность боев снижается. Судя по всему. Кстати, 0 танков. Вчера ни одного уничтоженного танка. 7 БТРов, 15 артиллерийских орудий, 26 грузовиков. Возможно, что действительно россияне снизили. Нам никто не докладывает, почему так. Но, может быть, россияне действительно снизили какую-то интенсивность своих атак на нескольких направлениях одновременно, которые они вели перед Новым годом. Может же быть такое? Может быть. Ни одного подбитого танка и только 680 российских военнослужащих. Поэтому продолжают они свою террористическую деятельность. О погибших в нашей стране я уже рассказал. А мы в ответ тоже бьем. По Российской Федерации. Сегодня за ночь мы выпустили, по сообщениям самих, кстати, россиян, 12 ракет, по Белгородской области. Они, конечно, сообщают, что все сбили, но мы не знаем. А вот в Курской области явно они не сбили, потому что по Курской области мы тоже чем-то нанесли удар по городу Железногорск, в котором в результате без отопления и света осталось 17 жилых домов. Но потом мы настолько как-то сумели всю эту систему завалить, что этот Железногорск теперь вообще без электричества. Так что мелкая, но какая-то месть в этом смысле состоялась. Весь Железногорск теперь без электроэнергии. Что такое Железногорск, понятия не имею. Еще это в Курской области, это то, что я могу вам точно сказать. И еще обстрел Севастополя. Обстрел Севастополя, в результате которого, говорят, пострадал военный аэродром. Но тут, к сожалению, снова мы обстреляли Севастополь чем-то и попали куда-то. Это так себе новости от Михаила Шательмана, но, простите, что есть, то есть. Пока на данный момент, я записываю этот ролик 3 января днем, и пока о последствиях не удалось нам получить никаких видео. Давайте к вечеру, может быть, придут раздолбанные российские самолеты или разорванные в клочья русские летчики. Было бы приятно, как всегда, рассматривать внимательно все детали этого видео. А нам что сообщили, с другой стороны, по вчерашним обстрелам. Теперь реакция на вчерашние обстрелы. Сначала наша, потом европейская. Наша Укрэнерго сообщила следующее, что Владимир Кудрицкий, глава правления НЭК Укрэнерго. Мы достаточно оперативно, буквально за несколько часов, восстановили работу необходимого оборудования, и уже большинство потребителей города Киева и близлежащих населенных пунктов имеют надежное электроснабжение. Также восстановлена работа систем водоснабжения в городе. Он отметил, что были попадания в целый ряд объектов Укрэнерго и облэнерго на Киевщине, поэтому были определенные перерывы в энергоснабжении. Однако, несмотря на эти повреждения и сложности, атака не нанесла критической угрозы для работы энергосистемы. Я сам, недавно был на одном из энергообъектов, который пострадал. Там уже все оборудование находится в работе. Я думаю, что если кто-то из потребителей Киевщины, города Киева до сих пор не имеет энергоснабжения, то его восстановление – это вопрос буквально нескольких часов. Вопрос введения чрезвычайного или особого положения в энергосистеме даже не рассматривается, по словам Кудрицкого. Приятно слышать, что все-таки, вы знаете, все лето и осень особенно я вам рассказывал о том и постоянно цитировал всех энергетиков, которые рассказывали о ходе подготовки к зиме, о ходе подготовки к российским обстрелам. Помните? Я тогда даже говорил, что поступают противоречивые данные. Что было, помните, возможно, те, кто внимательно следил за всеми моими рассказами, плюс и вообще за украинской прессой, было некое паническое интервью о том, что нет,
Ничего не готово, только 50%, только на 30% восстановили. В то же время официальные лица Укрэнерго и других энергетических организаций постоянно говорили, что здесь на 90%, здесь обеспечена двойная, тройная защита, здесь новые системы защиты наших энергетических объектов, которые не виданные ранее никогда в истории человечества не применялись, потому что никогда в истории человечества никто не пытался уничтожить энергетику огромной страны при помощи ракетных обстрелов. И вот видите, пока сработало, пока правдивая оказалась версия энергетиков наших, официальная, а не паникеров. Вот это нам урок всем, мне и вам, что все-таки давайте пытаться слушать официальных лиц. Официальные лица, черт возьми, говорят правду, как правило, потому что им потом за свои слова отвечать. А паникеры что? Да нет, я вообще не это имел в виду. Официальное лицо не может сказать, да нет, я не это имел в виду, когда говорил, что мы полностью защитили нашу энергосистему. Но Залужный, конечно, наш оптимизм вчера слегка так поубавил, сказав, что, справедливо, что он поблагодарил западных партнеров за предоставление системы ПВО «Патриот», которая вчера, 2 января, сбила рекордное количество кинжалов. Напомню, за весь прошлый год и вообще в истории человечества было сбито 13 кинжалов в истории человечества. Это до вчерашнего дня. А вчера еще 10. То есть вчера Киев, конечно, киевское ПВО имеется в виду, сбило столько же, сколько все человечество за всю историю. Ну да, столько же. Вот. Залужный подчеркнул, что Украине нужно больше эффективного оружия против баллистики. Прямая речь Залужного. Сегодня воздушные силы Украины сбили 10 из 10 российских аэробаллистических ракет Х-47 Мы-2. Кинжал Мы-2, это, видимо, Мы-2, это Путин и Медведев. Мы-2. Кинжал с помощью системы Патриот. Это рекорд. Если бы ракеты попали в цель, последствия были бы катастрофическими, сказал Залужный. Катастрофическими. То есть, если вовремя не подоспеет американская помощь в виде новых зарядов для Патриотов, последствия могут быть, ребят, катастрофическими. И с выключением электричества картина может сложиться совершенно просто, полностью другая, чем она есть сегодня. Ну и западная реакция. Да, кто-то осудил, что-то осудил. Кстати, какой-то ООНовский чел уже успел, естественно, осудить то, что мы стреляем по Белгороду. Но это само собой, куда же без этого. Но все-таки большинство осудили именно удары по нам. Евросовет, Евросоюз. Все осуждали. Но один человек повел себя как настоящий новый лидер. Ну как новый? Он человек-то достаточно известный. Просто должность для него сейчас в этот раз новый приход на эту должность, по-моему, уже был на этой должности, насколько я помню. Радослав Сикорский. Радослав Сикорский – новый министр иностранных дел Польши в правительстве Дональда Туска. Радослав Сикорский сказал, что мир должен усилить санкции против России в ответ на эти обстрелы и предоставить Украине ракеты дальнего радиуса действия. Цитирую. Мы должны ответить на последнюю атаку по Украине на языке, который понимает Путин. А какой язык Путин понимает? Украинского он не понимает, он неуч. По-латышски, насколько я знаю, он не говорит. На иврите вообще ни бум-бум, ни белимеса. Не знаю, может, по-польски. Мы должны ответить на последнюю атаку по Украине на языке, который понимает Путин. Дальше он объясняет, конечно. Нужно усилить санкции против России, чтобы Москва не могла создавать новое оружие из контрабандных компонентов. Таким образом, господин Сикорский напомнил, что в кинжале каждом сколько там деталей, 70% деталей западного производства. А также предоставить Киеву ракеты дальнего радиуса действия, которые позволят Украине уничтожать пусковые площадки и командные центры. Вот. То есть предложение Сикорского состоит в том, чтобы наконец-то не только дать нам ракеты дальнего радиуса действия, то есть радиуса действия, который... что такое дальнего радиуса действия? Это уже не 300 километров, которых нам так дают, а то, чтобы мы доставали по России, по территории России. Они стреляют, помните, Залужный писал статью, они стреляют на 2000 километров, а мы на 200. Мы должны тоже стрелять на 2000 километров. То есть сбивать эти их самолеты, уничтожать этих аэродромы, с которых они летают, уничтожать командные пункты. И тогда просто как-то надо прекратить эти обстрелы наши, налеты россиян. Как? Такой способ, вполне себе, по-моему, рабочий способ предложил Сикорский. И любая, вы знаете, сейчас кажется, Сикорский, один министр одной страны. Нет, не так. Это не так работает. Лиха беда начала. Как только одно ответственное лицо, то есть государственный деятель, начинает выступать с подобными предложениями, это раскручивает спираль.
Приходит тот же Сикорский на Совет министров иностранных дел Евросоюза и говорит, а я вот предлагаю вот это, а он там это скажет теперь. Он же это уже вслух заявил. И дальше, глядишь, доберемся, как с F-16 и до победы, в смысле до того, что нам дадут ракеты дальнего радиуса действия и разрешат использовать их против. Давайте, это же для самообороны. Нам скажут, значит так, помните, нам все говорят, против России не используйте. А сейчас нам скажут, ну, по Москве ими не стреляйте, а вот по пусковым установкам, по военным аэродромам, по воинским частям с удовольствием всегда пожалуйста. Так что ждем томагавки. Это то, что нам теперь очень сильно нужно. Пока Евросоюз еще не прислушался к Сикорскому в плане того, что усилить санкции против России по вот этим компонентам для кинжалов, Евросоюз, тем не менее, ввел сегодня новые санкции. Ввел санкции против компании «Алроса» и ее генерального директора Маринычева. Компания «Алроса» производит алмазы, главный производитель алмазов в Российской Федерации. Алмазы с 1 января в Евросоюз продавать нельзя, потому что вступил в действие 12-й пакет санкций. И в Британию нельзя, потому что там тоже свои санкции вступили в силу. Российские алмазы больше нельзя продавать. Но приятно, что именно введены санкции против этой огромной российской компании. Так вот что интересно и забавно прямо. Сейчас я вам зачитаю одну маленькую штучку. Значит, они объясняют, Евросоюз объясняет, в частности, вот это введение санкций против «Алроса» тем, что компания «Алроса» имеет давние партнерские отношения с вооруженными силами России, поскольку с 1997 года спонсирует подводную лодку. А раз такая история, они ввести нам случайно санкции против всех, кто что-то спонсирует? Вот все ли, кто что-то спонсирует на фронте в российском, против всех ли введены санкции? Ну вот раз против «Алроса» на этом основании ввели, то основание-то рабочее вполне. Вы знаете, у них школы помогают солдатам на фронте. Против этих школ надо ввести санкции. У них вот есть кандидат в президенты Борис Надеждин. Он лично посылал деньги на фронт, значит, этим самым мобилизованным русским. То ли деньги, то ли защитное оборудование, чтобы они спасали свою жизнь. Надо ввести санкции против Бориса Надеждина европейские? Ну, конечно, надо. Он точно в этом признался, что он лично помогал. Может, надо просто каждого россиянина, который хоть копейку пожертвовал на фронт, ну, раз вот основания-то есть, но начнем, конечно, с компании. Надо составить списочек всех вот этих. Там мы взяли шефство над этой подводной лодкой. Такого говорят театры какие-то. Кто там только не говорит с таким выступлением, кто только не вылезал. Правда же, помните? Есть, оказывается, новое основание. Вот такое. Они спонсировали воинскую часть. Вот зато знаете, насколько боятся этого в России олигархи, таких движений. Очень забавная история произошла в Белгородской как раз-таки области. Есть такой там Лебединский ГОК, горно-обогатительный комбинат. Он принадлежит Алишеру Усманову, путинскому олигарху, который продал Путину Алину Кабаеву, собственно говоря. И, значит, на этом Лебединском ГОКе они ездят там на таких машинах огромных, ну, БелАЗы, видимо. Хотя, наверное, и западники тоже продают большие эти машины. Они на одной из этих машин на носу нарисовали флаг Российской Федерации. Рабочие нарисовали. Им сказали, мы сейчас вас уволим за то, что вы тут флаги России рисуете. И заставили в желтый цвет закрасить желтой краской флаг Российской Федерации. А они это, дескать, в поддержку Путина нарисовали. И вот эти рабочие, это просто вот есть видео в интернете сейчас гуляет, просто как будто как вот эти, как да, которые, помните, плачешь, нам запретили это, нам не дали то, нас отымели в такое место, в сякое, еще вот эту дурочку тоже отымели, там, Владимир Владимирович, спасите нас с фронта, то сейчас, значит, эти рабочие Лебединского ГОКа выступили тоже с заявлением, ну как же так, они вообще, слушайте, ну там вот как они разговаривают, но это надо слышать, я не способен пересказать этот язык рабочих горного обогатительного комбината Белгородской области. Они жалуются, что вот мы нарисовали уже флаг. Это я сейчас очень быстро и членораздельно говорить буду. Они не так говорят. Мы же нарисовали флаг поддержать президент России. А не закрасить. Что делать? Ну, что-то в таком духе. Но ответ-то в чем кроется? В том, что Алишер Усманов владелец. Алишер Усманов боится, что куда-нибудь в западные медиа проскочит картинка, как на его грузовиках горно-обогатительного комбината нарисован флаг в поддержку Путина. А грузовики, может быть, Volvo, Caterpillar
А ему тут же запретят их продавать, эти Вольвы и Катерпиллеры, запретят покупать продукцию Лебединского горно-обогатительного комбината. Сами-то олигархи боятся проявлять, значит, свою любовь к Путину, и рабочим своим запрещают. Пойдем по странам и континентам. В Америку перенесемся. Парочка новостей из Америки. А потом уже к российским театрам, как я вам обещал, культурка. А после культурки будет у нас сегодня и Илон Маск тоже. И, кстати, только хотя бы за тем, чтобы следить за сериалом Илон Маск, уже имеет смысл, я думаю, подписаться на канал Штельман, войти в 325-ю тысячу. Кстати, тысяча такая юбилей. 325 – это круглое число. Войти в состав 325-й тысячи всегда почетно. У нас же, вы знаете, да, на любом совещании на канале Штельман, когда обращаешься к каким-то вопросам или что-то поднимаешь какую-то тему, надо представляться, говорить, я из такой-то тысячи. Мне постоянно пишут люди, я из 5-й тысячи, я из 18-й тысячи. Вот сейчас есть шанс прием в 325-ю тысячу зрителей канала Штельман. И лайк. Поставьте лайк. Итак, в Америке, значит, проведен опрос, который показал. Сейчас я объясню, зачем это все. Почему я про это говорю. Потому что вроде бы глупость, но не такая уж глупость. Каждый пятый молодой человек от 18 до 29 лет в Америке оценивает позитивно действия Усамы бен Ладена. Усама бен Ладен. Усама бен Ладен – тот, кто устроил теракт 11 сентября, врезался, чьи самолеты врезались, чьи террористы, точнее, управляли самолетами гражданскими, которые врезались в Пентагон, пытались врезаться в Белый дом, врезались в башни-близнецы. И сегодня в Америке 20% молодых американцев поддерживают то, что сделал Усама бен Ладен. 51% американцев в возрасте 18-24 считают, что Израиль должен быть уничтожен. Это я к чему? Это факты. Давайте, это опрос, это факты. Так вот, когда нам рассказывают, что в Америке только 60% всего лишь поддержат оказание военной помощи Украине, надо сразу понимать, что там есть и вот такое. То есть, когда вас поддержат 60%, это считайте все. Потому что остальные поддержат Усаму бен Ладена. Там можно опрос уже проводить, так вы за Украину или за Усаму бен Ладена? Вы должны понимать, что вот в обществе Америка это не что-то такое идеальный шар, да? Некоторые думают, что Америка же она должна быть идеальной, там все идеально, там все за Украину, и все само собой, и все понятно. Вот мне девушка из Милуоки писала на эту тему сегодня, что, дескать, вот как это так, в Милуоки выходят люди там против Израиля, а они вообще про это ничего не знают и так далее. Почему? А она сама выходит за Украину и за Израиль. Так вот, потому что есть вот эти совершенно необразованные молодые люди, 18-29 лет, которые уже Усаму бен Ладена поддерживают. Поэтому радоваться надо, что есть и те, кто поддерживает выделение нам оружия. И что Америка такая же неидеальная страна, как и все остальные страны мира. Но пока что в Америке добро побеждает зло. Пока что. Пока, тем не менее, это все еще так. И вот сегодня ушла в отставку президент Гарвардского университета Клодин Гей. Покинул свой пост на фоне обвинений в антисемитизме со стороны американских конгрессменов. Не в смысле антисемитизм со стороны американских конгрессменов, а в смысле американские конгрессмены осудили Клодин Гей, обвинили в антисемитизме. Значит, в своем письме гарвардскому сообществу Гей заявляла, что ее решение уйти в отставку было невероятно трудно. В декабре в Конгрессе США прошли слушания, на которых Гей выступила вместе с президентами Пенсильванского университета и Массачусетского технологического института. Их спросили, нарушают ли призывы к геноциду евреев правила университетов. А призывы звучали от студентов, от всяких студенческих сообществ и так далее. Вот от тех самых молодых людей 18-29 лет, которые поддерживают Усаму бен Ладена, а учатся при этом в Гарвардском университете почему-то и в Массачусетскском. Вот заметьте, да, человек поддерживает Усаму бен Ладена, но не учится ни в Кабульском университете, ни в университете Карачи. Хотя с чего бы, почему бы нет? Или Багдада. Нет, он учится в Гарварде и в Массачусетском технологическом институте. Или в Пенсильванском университете. Так вот, после того, как студенты вышли и призвали к геноциду евреев, руководители этих университетов отказались их осуждать, просто отказались. Сказали, что это зависит от контекста, смотря в каком контексте, может и можно геноцид евреев устраивать.
После этого 70 конгрессменов призвали уволить всех 3 руководителей университетов. В результате сначала свой пост покинула президент Пенсильванского университета Элизабет Мэггил, ну и вот сегодня свой пост покинула Клодин Гей, президент Гарвардского университета. А я уже думал, вот честно, когда никто ее не уволил и все оставалось как было, я уже думал, ну что ж, теперь диплом Гарварда, если мне кто-то, буду людей на работу искать, что вы закончили? Гарвард. То есть вы антисемиты? То есть вы учились в антисемитском университете? Вы учились в университете, где учили, что надо устроить геноцид евреев, правильно? Но, к счастью, пока Америка умеет очищаться от такого «вот вам результаты». Вот вам результаты. И это отличие, собственно, от России. В России, когда мне человек будет говорить, что он закончил МФТИ имени Баумана, я буду знать, что это человек, пособник террористов, потому что, например, если он сейчас закончил, не когда-то, сейчас. Потому что это под санкциями, и введены санкции официально против этого учебного заведения, как и против многих других учебных заведений в Российской Федерации. Соответственно, человек, который сегодня обучается в подсанкционном российском вузе, к нему всю жизнь потом, если у него будет такой диплом, будет соответствующее отношение во всем цивилизованном мире. Вы учились там во время санкций, то есть вы сотрудничали во время войны с путинским режимом, правильно? Это как справка. Я сотрудничал. Это как, не знаю, сейчас учиться в подсанкционном университете в Москве или где там еще есть под санкциями университеты, это на всю жизнь черная метка. Это как потом с удостоверением эсэсовца приходить на работу устраиваться в годах в 60-х. Вот же у меня удостоверение эсэсовца, о чем вы? Подчеркну, не те, кто когда-то там закончил, а сейчас. Санкции введены. Вы уже знаете, что этот университет под санкциями за то, что он сотрудничает и разжигает войну и участвует в ней. Но речь сегодня будет не про университеты в России, а про театры. Почему мне вдруг возникло театральное вдохновение на тему театров? Потому что прочитал я статью «Новая газета Европы». Есть такая, понятно, дело оппозиционное, насколько это возможно, газета. Выходит в Европе, не в России. «Новая газета Европы». И они иногда пишут такие лонгриды, большие материалы на какие-то темы. В этот раз был большой материал. Я его прочитал более-менее, частично просмотрел. На тему того, что произошло с театрами в России. Мне интересно, так я слежу за преступной деятельностью отдельных театральных деятелей, тех, кто принимает личное участие в геноциде украинского народа, тех, кто просто его поддерживает, или тех, кто преследует и увольняет из своего театра людей с позиции антивоенной. Таких много, мы про них всех знаете, все обсуждали, много говорили. Но вот, значит, статья в «Новой газете Европы» называется «Зачистка чести и достоинства». Игра слов «защита чести и достоинства», «зачистка чести и достоинства». Из этого заголовка я лично понял как. Что в России, значит, из театров уволили тех, кто, собственно, был честью и достоинством русского театра. Логично же, раз это зачистка чести и достоинства. Подзаголовок. Итоги года в российском театре превосходят все ожидания. Власть унизила почти всех и обнулила все, чего индустрия добилась за годы свободы. Называется эта статья. И я стал читать, думаю, кто же такие у них, кто же у них там позитивные это примеры, кого они в этом году успели зачистить из прямо каких-то великих. Мне казалось, что все достойные артисты и режиссеры уехали из России. Последний дедлайн был 24 февраля 2022 года. Хорошо, может 1 марта, неважно, кто билет когда купил, тот и уехал. Началась война, и они уехали. А все, что осталось в театрах, все Z-театры, подумал я. И вот читаю, про что же там пишут. Начнем с недавнего. Владимира Урина уволили из Большого театра, который он возглавлял 10 лет. И дальше переживают на тему того, что ведь уволен из театра Большого Владимир Урин. Значит, сделал там немало хорошего, приглашал лучших оперных, а заодно и драматических постановщиков, пробовавших себя в музыкальном театре. Среди прочих, дал возможность дебютировать в балете Серебренникову и Молочникову. И так далее, неважно сейчас что. И вот его, значит, уволили, и вместо него назначили Валерия Гергиева. Валерия Гергиева мы действительно знаем, это правда. Он человек проверенный, надежный, проводил концерты в разрушенной россиянами городе Пальмира в Сирии, проводил концерт в разрушенном, полностью снесенном с лица земли россиянами на столице Южной Осетии. Схинвал, когда россияне оккупировали Южную Осетию, грузинскую территорию, то там Гергиев тут же привез свой оркестр и там играл. И вообще доверенное лицо Путина, орденоносец, все время при Путине прилизывает, причмокивает, все как положено. Карманный дирижер Путина. Тут все ясно с ним. Но
Переживает «Новая газета», ведь уволен Урин, который сделал столько хорошего. А я такой проверяю. Первое. Урин был доверенным лицом Путина в 2012 и 2018 годах. То есть после оккупации Крыма был доверенным лицом Путина на выборах. И это о нем переживаете? Это он внес большой вклад в российскую культуру? Так все-таки российская культура – это чисто путинская, фашистская культура? Раз вы переживаете, что у вас Урина уволили. А еще в Большом театре в самом начале войны, в марте месяце, прошел первый благотворительный, не концерт, а спектакль. Они играли балет «Спартак», собирали деньги в помощь воинам, которые оккупируют Украину. Понимаете? Но Урин был хороший, конечно. А поставили плохого. Большая разница. Чувствуете? Поставили человека, который принимал участие в геноциде сирийского народа и грузинского, а зато уволили человека, который помогал геноциду украинского народа. Прям большая разница. Прям либеральная пресса зажигает, мне кажется. И идут дальше, и вы знаете, а все так. Прям какое тут что ни возьми, каждый пункт просто ровно о том же самом. Смотрим, разгромили фестиваль «Золотая маска», и теперь, был великий театральный, фестиваль «Золотая маска», и на этом фестивале выбирали лучшие спектакли со всей страны, и всех награждали, и все такое, и все было так хорошо и замечательно. А теперь, уволили великую директора этого фестиваля Марию Ревякину, а до этого еще уволили из Театра наций. А вместо нее назначили жуткого и страшного Машкова, а в Театр наций, по-моему, Театром наций руководит этот убийца, мариупольский мясник, как его зовут, Евгений Миронов. Но читаю я про эту Марию Ревякину, которую уволили только что с «Золотой маски», избрана депутатом Государственной Думы 8-го созыва по списку «Единой России» на выборах 2021 года. А это, да? То есть это свобода, театр, это все дела. Это все дела. Дальше еще какой там следующий был театр. Я просто устал потом читать. Вы знаете, до конца, честно говоря, списка даже не дошел, потому что там очень много букв. Отправлен в отставку режиссер Андрей Могучий из театра БДТ. Большой драматический театр имени Товстоногова. В Ленинграде я ходил туда в детстве с мамой, а потом сам. И что вы думаете? Уволили режиссера Могучего. А 11 марта 2014 года, согласно информации Министерства культуры Российской Федерации, режиссер Могучий подписал обращение деятелей культуры в поддержку аннексии Крыма. Позднее он заявлял, что с пространным разъяснением, сообщив, что подписал письмо в ответ на телефонный звонок из неназванной инстанции, и сказал, что испытывает по этому поводу сложные чувства. Сложные чувства он испытывает по поводу того, что принял участие в аннексии Крыма и способствовал убийству сотен тысяч украинцев. Сложные чувства испытывает этот Могучих. То, что он принял участие в оккупации российской. Такая история про российский театр. Дальше это можно продолжать. Но мне стало скучно в какой-то момент. Просто потому что... Чего уж там. Чего уж, как говорится, там. Такая история с театром. Поэтому сейчас нам рассказывают, что были хорошие в театре деятели, их уволили, а назначили плохих. Это для чего? Чтобы потом, если вдруг путинский режим почему-то накроется, вернуть тех, которые такие же соучастники войны. И рассказывать, что этим театрам можно ездить за границу. Что их можно пускать в приличные страны. Сейчас у нас будет сериал на ближайшие 2,5 месяца из России нестись. О том, что есть хорошие кандидаты в президенты. Что есть сорта. Понимаете? У них сегодня огласили, наконец, весь список тех, кого зарегистрировали. Не тех, кто будет в бюллетене, потому что в бюллетень там внесут тех, кто соберет подписи, но тех, кого хотя бы зарегистрировали. Какие-то Бабурин, Баташев, Богданов, БББ. Точно, что они все на Б. Не случайно столько кандидатов на Б. Правда, случайно не бывает. И на Х еще есть тоже. Бабурин, Баташев, Богданов, Даванков. Даванкова взяли тоже за фамилию. Бабурина, Баташева, Богданова взяли, потому что на Б. Даванкова за то, что Даванков. Маленкович, Надеждин, Путин, Русских, Свиридова, Слуцких, Харитонов. Особого внимания заслуживает Рада Русских. Это такое имя. Рада – это имя, Русских – это фамилия. Это прямо у них кандидатка. Рада Русских. Нарочно не придумаешь, был такой раздел в журнале «Крокодил».
Ну и Борис Надеждин, которого сейчас будут продавать как кандидата от оппозиции, который, напомню, финансировал лично российскую армию оккупационную в Украине. Ну и Маск напоследок, пока вы ставите финальный лайк этому выпуску. Да, я согласен, сегодня новостей не так много, но просто потому, что их не так много. Нас побомбили, Киев бомбили, нам объявили, выпал снег, и мы сидим, перевариваем вот эти бомбежки, простите уж. Но зато Илон Маск, он не спит никогда. Хотя его же не бомбят, чего он не спит. Да, вчера, когда я сказал, что Илон Маск поставил ракету как смайлик, это была шутка про Илона Маска. Просто некоторые мне начали объяснять, что на самом деле он запускает ракеты. Я знаю. Это шутка была, правда, шутка. А сейчас будет не шутка. Илон Маск назвал самую большую проблему человечества. Самую большую проблему человечества. Угадайте. Угадайте с двух раз. Он имеет в виду Хамас и палестинский терроризм, и арабский терроризм такой, или же все-таки он имеет в виду Путина и Российскую Федерацию. Вот что, по мнению Маска, главная, самая большая проблема человечества. Илон Маск назвал главной проблемой человечества демографический коллапс. Демографический коллапс представляет наиболее серьезную проблему для человечества. Вот. Значит, сегодня является самой большой проблемой человечества, заявил он. Самая большая проблема, с которой сталкивается человечество, это демографический коллапс. Вот, видите, сколько раз я это произнес, ну, потому что 3 раза написано, 3 раза произнес. Я подумал, точно он все-таки, да? Ну, это же Путина обращение. Демографию улучшать надо, рожать, рождаемость повышать, аборты запретить. Просто сидит чувак, ему каждый день присылают, значит, так, сегодня ракету поставь в виде смайлика, а сегодня расскажи про то, что надо рождаемость повышать. Он бы вел уже свой твиттер этот по-русски, что он по-английски пишет, не знаю. Никакого смысла в этом не вижу. Ну вот так, демографический коллапс, а не Путин. Главная проблема человечества, по мнению Илона Маска. Все, целую вас, дорогие. Встретимся завтра на Штельман за сегодня. Это был Штельман за сегодня от 3 января. Да.